слышали и старостали, его так жутко избивали. Какое горе умерло, и что за добрый казнен. Но Иисус Христос воскрес, ликуют небеса небес, и также все мои друзья воскреснем с ними и ты, и я. По гробе Иисус лежал, все плакали и ритали, но вот из мертвых он достал такое веселье. Я верю в это всей душой, люблю его сердечно. Ведь мой Христос создался мной, и с ним я буду вечно. Не скрывая моя радость, Иисус Христос воскрес. Пусть поются песни славы и достигну до небес. Для печали не причины, Иисуса гроба снять. Смерть его путь к воскресенью, и урок нам дорогой. Я его благодарю, всем об этом говорю, за спасение с небес и за то, что он воскрес. Радость в маленьких часах и улыбки на устах. Сердце радостно поет, в нем Иисус Христос живет. Праздник Пасхи, светлый чистый день, когда Христос воскрес. Радость солнечка лучистым улыбается с небес. И мое сердечко тоже слава Господу поет, потому что дивный Боже от меня спасет от грехов. Радостно поет скворец и щебечет зябек. Наш Господь Иисус воскрес, с ним и Бога славлю. Оба поста и Фоме рассказать хотелось мне. За Иисуса он ходил, ученик Мессии был. Как и все не по... Но когда пришла беда, покидает он креста. Как и все не понимал, почему Господь страдал. Мне жалко, мне звонить вам, что он не верил никому. Ведь представить он не мог, что воскрес Господь и Бог. Сегодня радуюсь очень, и петь мое сердечко хочет. Сегодня мой Господь воскрес, о, это чудо и чудес. Христос воскрес, все говорят, мы знаем, что ответить. Сердечки радостью горят, взрослые и дети. Воскресение Христа – это радость, воскресение Христа – это чудо. Воскресение Христа – это благость, мы имеем прекрасного друга. Воскрес Иисус на рассвете, поет и ликует душа, восторг разделяет и дети, такие же дети, как я. Спасибо, Господь мой, за папу, за милость сестричек любовь, за нежную добрую маму, за милость... За милость прощения грехов. Земля и солнце, поля и лес, все славы Бога, Христос воскрес. Христос воскрес, я ликую по Иисусу, алилуйя, воскрес, третий ты хоро небес, Христос воистину воскрес. Аминь. Thank you.
заботится о нас, и помощью нам быть, чтоб каждый день.